Ребята, всем привет! Вот снимаю шаблончики, точнее снял уже. Будут столешницы, полки, получается, каминные здесь из натурального камня. И какой момент хочу рассказать. Вот я на своих там каминах, комплексах обычно делаю запилы вовнутрь, чтобы столешница сама или полка вошла вовнутрь. Потом вот этот вот горизонтальный шов, он тут спокойно заделается растворчиком, и все будет красиво, не будет никаких проблем. А когда по такому плану делается облицовка уже на готовый камин, ну, есть всякие искривления, допустим, плоскости формы. Вот тут вот видно больше 5 миллиметров зазорчик. Это придется вручную подпиливать, но и все равно идеально подогнать не получится. Нужно будет шов между полкой и